Итак, ребят, мы с вами снова находимся в комнате, в которой очень-очень-очень много увлажнителей. Если быть конкретнее, то здесь 30 штук. И суть сегодняшнего видеоролика заключается в том, что я хочу попробовать посмотреть на то, как здесь будет гореть костер. Самый что ни на есть... мощный костер. Для начала я предлагаю взять и поджечь костер и посмотреть на то, как он будет гореть в этой комнате без увлажнителей. Чтобы можно было сравнить, вообще есть какие-то изменения или нет в случае того, если он не потухнет. Я думаю, он может потухнуть, потому что там было очень влажно, когда мы снимали видеоролик, где мы пытались помыться. Так, нальем сюда хорошенько жидкости для розжига. И, собственно, все. Огниво готово. Ух, мне кажется, сейчас комната взлетит. У нас поднялся потолок. Мы с вами сделали воздушный шар, который, знаете, летают. Так, ждем, пока костер хорошенько разгорится. Я сейчас прекрасно понимаю, что если мы сейчас в один определенный момент включим увлажнители, то костер сам по себе станет меньше, потому что дрова прогорят. Поэтому я предлагаю сравнить именно тот результат того, как мы поджигаем костер здесь и смотрим, как он горит 10 минут, и сделаем то же самое при увлажнителях. Итого в общей сложности огонь горел 17 минут. И потух, потому что там закончился кислород. То есть то же самое произойдет и с увлажнителями воздуха, только они, скорее всего, еще больше будут вытеснять кислород. Чем это происходит вот так. То есть вероятность того, что костер потухнет с увлажнителем воздуха, гораздо больше. Короче, я думаю, он может гореть так бесконечно. Давайте его просто потушим. Так, пойдемте тушить. Итак, мы заменили здесь огонь. Теперь у нас точно такие же бревнышки, как и были в первый раз. Точно так же поливаем их жидкостью для розжига. Включаем в комнате увлажнители воздуха. Так, ну, собственно, здесь уже достаточно хорошенько так задымило. Запарило, да. Я думаю, оставить комнату еще на пару минут, чтобы здесь хорошенько пропиталась влагой, чтобы не ждать. И уже после этого мы попробуем разжечь здесь костер. И сравним, точно так же это успешно получится или вообще ничего не получится. Ух, слушайте, уже нормально так надымило. Так, было бы очень здорово, если бы я видел, где здесь огонь. Так, подожди, мне очень страшно стало. О боже. Так, я не понимаю, куда я вообще... Так, получится ли у нас разжечь огонь? Так, ну слушайте, вроде получается. Слушайте, он горит. Прям нормально горит. Так, выходим отсюда. Что я могу сказать уже? Мы оставили дрова на примерно минут 5. За это время они промокали, но разгорелись они достаточно легко и без проблем. Чё? Вода кончилась. Не. Так. Скорее всего, все тепло вытесняет из комнаты пар. Как я полагаю, потушить костер при помощи увлажнителей воздуха невозможно, по крайней мере, скорее всего, в этой комнате. Честно, этого результата я вообще не ожидал. Я не знаю, что сказать. Потушить невозможно. Жесть, там сейчас баня. Там очень влажно и очень горячо. Я думаю, вы прекрасно видите то, что у комнаты раздуты стенки. Это показатель того, что там высокое давление из-за того, что воздух увеличивается в объеме, из-за того, что он нагревается. Из-за этого комнату распирает, и оттуда, собственно, выдавливается весь пар. Ну, горит в любом случае не хуже, чем горело. Я предлагаю все это дело затушить и попробовать взять огонь поменьше. Костром плохая идея. Собственно, как мы вытащили оттуда огонь, перестало все нагреваться, пар снова начал наполнять комнату моментально. Давайте попробуем взять спичку. Смотрите, как она горит здесь. Она горит.
Ну, вы не против, если что я как бы ее до конца не стал сжечь, просто там было бы больно. В общем, теперь такую же спичку мы берем и поджигаем там. Поджигаем. Да ладно. Спичка потухла. Давайте возьмем еще одну. Смотрите, прям сразу потухло. Офигеть. Для интереса мы решили попробовать поджечь 3 спички сразу. Они потухли. Охренеть. Короче, обычные спички там вообще никак не горят, поэтому я предлагаю взять чисто для интереса просто непотухаемые спички. Вряд ли они, конечно, потухнут, но тем не менее будет интересно посмотреть на то, как они горят здесь. И будут ли они прям точно так же гореть там. Такое ощущение, что чуть-чуть меньше, прям совсем. Ну и под конец она, конечно же, потухла там, где идет уже дерево. Но, тем не менее, оно потухло. Можно я выйду отсюда? Фух. Влага действительно тушит спички. При этом мы находились там, в этой комнате с оператором. То есть, соответственно, там есть кислород. То есть, мы же там дышали, значит, ну, мы не умерли. Но, тем не менее... Спички не горят. Демонстративно берем спичку, поджигаем здесь, она горит, все еще горит, да? А там не горело. Берем потихонечку, аккуратненько. И она потухла, она потухла. Выходим с этой же спичкой, господи. Все произошло буквально на ваших глазах. Эксперимент сработал. Ну, конечно, с большим количеством огня делать такие вещи невозможно, потому что он просто вытесняет своим теплом всю влагу, весь пар просто наверх. Если бы комната была бы полностью закрыта, костер бы там в принципе не горел, потому что огонь сжигает кислород. Мы же оставляли там небольшие щелочки, чтобы он мог туда втягиваться и поступать. Поэтому по-другому никак. Короче, вот такой вот получился у нас эксперимент, но на этом все. Мы с вами увидимся в следующем эксперименте. А пока новый ролик не вышел, вы можете посмотреть наши предыдущие ролики. Просто кликай по одному из тех, что высветились на экране. А еще лучше выбирай плейлист и смотри все по очереди. Приятного просмотра.